Вітаю вас в ефірі Програма Власний погляд. У нас в, вас в гостях лікар, імунолог, аренголог, доктор медичних наук, професор Лариса Кузніцова. Ми вітання вам, Лариса Володимирівна. Ваші колеги-лікарі кажуть, що нинішнє століття, ну можливо і тисячоліття, це час імунології і вирусології, що раніше не надавали такого значення імунній системі, особливо вірусології. Да, это действительно так, потому что иммунная система ⁇ это прежде всего адаптационная система организма человека, и без этой системы, без этого взаимодействия с окружающей средой человек просто не может существовать. Сюда входят многие факторы, которым, которым приспосабливается наша иммунная система. Это и, и температурный режим, это и водный режим, это и, и солнечные излучения, которыми нас сейчас пугают, которые действительно есть. И это микроорганизмы, это прежде всего вирусы, гельминты, бактерии, на которых тоже действует и солнце, и окружающая среда, и она тоже активирует их жизнь. Поэтому нам нужно взаимодействовать с этими всеми проявлениями жизни для того, чтобы выжить самим. А для этого нужна наша иммунная система. Э, то людям, которые имеют, скажем, слабкую иммунную систему, им сложнее переносить испеку, да, обязательно, однозначно, потому что э, совершенно четко доказано, что именно повышенную температуру очень хорошо переносят вирусы, бактерии и гельминты. Раз они активизируются под действием солнечных излучений, значит, мы должны иметь хорошую иммунную систему для того, чтобы этому противостоять. Потому что именно температурный режим, он характерен для определенных мест, в которых мы живем. Это или Средняя Азия, или там Северный полюс, или вот мы живем в нашей среде, в привыкли к определенному температурному режиму. И когда температура выше 40 градусов, для нас это неестественно, и Естественно, мы должны э, каким-то образом с этим бороться. Потому это для что... организма это стресс. Это стресс, это стрессовая ситуация, которая приводит и к болезням, и к синдрому хронической усталости, и к различным дискомфортным состояниям человека, и, прежде всего, к заболеваниям, которые возникают: это и желудочно-кишечные заболевания, и простудные заболевания, и вирусные заболевания. Это все возникает именно на фоне такого повышенного режима, на фоне сниженного иммунитета. А Скажите, будь ласка, как люди, скажем, в Средней Азии переносят спеку? Это что, идеозвыкание организма? Они приспособились, у них уже определенный генотип, они приспособились и у них существуют уже определенные приемы борьбы с этой повышенной, во-первых, они ходят для термоизоляции, они, они ну, ведут себя, как термос себя ведет, то есть они носят такие теплые холодильники и так далее и так далее, которые э, ну, поддерживают их постоянную температуру тела. Во-вторых, они пьют соленый чай, горячий соленый чай, то, к чему мы не привыкли. Мы решили, если мы сидим мороженое выпьем ледяную воду, да еще не дай бог газированную, это нам удали удалит жажду. Совсем не так. Жажду удаляет именно подсоленная вода, если туда еще капнуть чуть-чуть лимонного сока и теплая. Вот только Тогда можно сохранить свой водно-солевой баланс. Чем больше мы пьем тем, э, холодной воды, чем больше мы пьем несоленой воды, тем больше воды уходит из нашего организма, и это может привести вообще к обезвоживанию, к заболеваниям и различным неприятностям. Ну а что до одежды, то нам лекари у одеваться улегкие, светлые, натуральные одежды. Да, натуральные. Конечно, не нужно жалеть, как говорится, средств и покупать натуральную одежду. Это ситцы различные и прочее, то, во что одевались наши бабушки, дедушки. Нужно полностью отказаться, джинсовая ткань очень хорошо, нужно полностью отказаться от, тем, от темных оттенков и синтетических тканей. Во-первых, синтетические ткани, они сами по себе вредны не тем, что они соприкасаются с кожей, нагреваясь. Они еще излучают различные микроэлементы при нагревании, ну, как химическое вещество, и это действует на кожу. И очень часто пациенты приходят с заболеваниями кожи. Кожа. это или крапивница или атопический дерматит которые возникли от перегрева на солнце и от того что была синтетическая одежда на них ну, а самое Солнце, оно шкидливое и, в ночью самое да. ликвально функционирует. Ну, э, солнце – это живой живое организм, так как все сейчас говорят, космос живой, организм мы живые, а Солнце живое. И оно ведет себя, как живое э, материальное существо, то есть оно излучает свет. Свет – это источник жизни, источник нашего благополучия. И прежде всего, э, при ультрафиолете э, очень поле, полезное э, часть светового спектра солнечного почему потому что при облучении ультрафиолетовыми лучами в организме человека синтезируется очень много витаминов и прежде всего витамин d3 ну это d2 d1 витамины группы d которые благоприятно сказываются особенно на детском организме при росте при формировании и так далее другие формы витаминов также очень часто ну практически всегда при участии солнечных лучей. Если человек посадит, человека посадить в темницу, лишить его источника света, он очень скоро погибнет от того, что нет этого источника света. Это являлось очень таким наказанием средние века, когда садили в яму. Лариса Владимировна, а как бы светла обходятся люди, которые мешкают на півночі? Дело в том, что у них также организм приспособленный, и все-таки сейчас существуют различные медицинские мероприятия, это кварцевание, витамин Д пьют ну, автономно, кварцевание, и потом не так уж там есть месяцы без солнечного луча, но есть солнечное сияние, и все-таки лето у них существует, то есть за это время Время, они добирают тот, тот баланс который дает им свет но здесь нужно учитывать вот сейчас лето жарко очень многие как говорится злоупотребляют ну солнечные значения да, это правда но нужно просто знать что если мы уж купаемся там на речке на воздухе и прочее начать до 11 часов с 11 до 5 на солнце нечего делать. Даже, даже в тени находиться, в такой глубокой, хорошей тени нужно находиться, потому что именно в этот период с 11 до 5, ну до 4,5, до 5 часов очень много инфракрасных лучей. Именно инфракрасный спектр, он согревающий спектр, он повышает температуру окружающей среды, то, что также нужно для роста, для жизни, но он вместе с тем обладает биологически негативным действием именно на кожу человека, на глаза человека. При этом угнетается зрение за счет того, что уничтожаются колбочки цветовые в радужке. Потом и очень действует на кожу, потому что могут возникать различные злокачественные образования на коже в результате инфракрасного излучения. И также нужно особенно следить тем людям, у которых много родинок и различных таких вот проявлений на коже, потому что именно инфракрасное излучение, оно может стимулировать рост этих новообразований и стимулировать их в злокачественное преобразование. Это очень вредно на сегодняшний день в связи с, с таким вот действительно усиленным солнечным режимом. Это Все врачи об этом предупреждают. Людей. Вы знаете, очень много вагитных женщин любят отпочивать под солнцем, с оголенным телом. Это не совсем правильно. Нужно оголяться утром и вечером. А в течение дня, вообще-то, сейчас очень много красивых зонтиков. Японцы не стесняются зонтики носить. Это очень красиво. Зонтики, шляпы. А Под солнце это... не может спровоковать и пересчасть непологи, скажи? Может. Вам. Может. Может совершенно спокойно. И это случается и очень часто. и Поэтому об этом нужно думать и следить. Лучше... Беременным женщинам, особенно на последних сроках беременности, конечно же, нужно находиться в той среде, в которой она живет, и никуда не уезжать в какие-то экстремальные страны. Угу. Желательно так. Ну вот, от занадто что э, вы бы сегодня порадовали тем, кто еще на море, кто собирается на море, поскольку лето не завершается, спека, да. трошки вщухла. Да. А... Есть слово «не Але... злоупотреблять». Даже если вы находитесь в хорошем санатории, даже в среднего качества санатории, все равно есть стенты, есть бассейны, есть... И никто человека в 12 часов, в час, два, три дня не тащит на море и не заставляет его, как говорится, лежать на пляже и загорать. Вообще загар на сегодняшний день не очень ну, это сейчас уже не так модно, как было раньше. Я помню, раньше загорали до черноты, это считалось большим шиком. Сейчас нет. Сейчас, в общем-то, многие женщины очень любят, чтобы был светлый оттенок кожи. На светлой коже видны все ее недостатки, поэтому это показатель здоровья. А вот процесс адаптации из-за особенно дети, приезжают на море, и, как правило, через три дня вон их это правильно, потому что они не прошли процесс адаптации. Например, это, с иммунной это обязательно связано с иммунной системой, потому что все-таки мы попадаем в другую окружающую среду, в другой, светло, в другой световой режим, все-таки как бы мы ни скрывались в тени и прочее, все-таки существует адаптационный период от 3 до 5 дней, который нужно пройти. И человек в зависимости от состояния его, его иммунной системы все равно его проходит, или он его проходит дома. И не зло, злоупотребляет ничем, или он его проходит в санатории, за которые заплачены деньги, и он теряет просто свой отдых, потому что может действительно заболеть. И вирусы, и бактерии проявят себя, потому что они тоже активизируются солнечными лучами. Бывает еще и после починку. Бывает, бывает. Но очень часто приезжают разные больные люди, истощающие вокруг себя инфекцию. Это может произойти банальное заражение. Опять-таки, мы заражаемся или не заражаемся. Это зависит от состояния нашего иммунитета. Поэтому к любому отдыху это не должно быть спонтанно. Человек должен готовиться. И тем более дети, тем более беременные женщины, как говорите, старики, то есть люди группы риска, вот, должны к этому готовиться, относиться серьезно, сделать иммунограмму, посмотреть изменения, пролечить свои основные заболевания, взять основные лекарства, к которым мы привыкли. К этому нужно относиться к серьезно, так же, как к любой работе. Отдых сейчас ну, превратился в своего рода работу. Это тоже работа. А всякие прояви инфекций, вирусов, это тоже говорит про то, что э, слабка иммунная система? Э, э, да, это говорит Особливо о том, что высыпание да, на да, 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 да. весной. Да. Есть несколько вариантов вирусов герпеса простого, их 8 типов. Цитомигаловирус, Эпштейнбар, герпес вируса простого, несколько типов. Эти вирусы, это все вирусы герпесные. Значит, они очень часто персистируют и живут в нашем организме, но не сожи... сопереживают с нами. То есть они сожительствуют с нами. То есть они все равно где-то находятся, или мы заражаемся от посторонних людей. Американцы считают, что 95% заражены вирусами, но не все люди болеют. Болеют не все, действительно. Болеют, значит, защита. То есть которая, они из Да, как, да которые и... договариваются. А договариваются грамотные юристы, грамотные есть, люди. Живут, да. и их ничего да. не да. другое. Значит, иммунитет это грамотный юрист, который знает все законы. И мы отсюда никуда не денемся. Значит, прежде всего защита от вируса, мощная, совершенно вырабатывается иммунокомпетентными клетками, прежде всего клетками печени. Это интерферон. Это белок, определенные белки, которые связывают вирус и не дают ему размножаться в нашем организме. То есть он поступает постоянно к нам, но постоянно его связывают и утилизируют. Если этот интерферон ⁇ это при снижении иммунитета. При, э, при той же инсоляции, при том, том же там нарушении там какого-то режима труда и быта, при каких-то стрессовых ситуациях иммунитет нарушается, нарушается выработка интерферона и вирус тут же на нас нападает. Але, если думаете с іншими хворобами, то тогда э, уже значительно хуже наследки. Значит, еще хуже, потому что если у человека существует еще другой перечень заболеваний, да еще вирусная инфекция, ну тут уже совсем не хорошо. Ну и э, что такое синдром хроничный в том, сколько я знаю, что много людей самое страждают на эту недугу. Да, на сегодня... это синдром. Это значит флаг, э, который может присутствовать при различных заболеваниях. Но, вот, но прежде всего это заболевание иммунной системы, которая сопровождает проявление всяких других болезней. Чаще всего это простудные заболевания. Человек с простудными заболеваниями, он часто болеет, ОРВИ, ОРЗ и так далее, и так далее. Там гланды у него, там фарингиты, ларингиты. Вот, и приходит человек, его лечат различными антибиотиками, интерферонами и прочее, и ничего не помогает. Но прежде всего нужно сделать иммунограмму и посмотреть. И, просмотр, и э, так как иммунитет в результате постоянного стресса, который сопровождает ну, данного человека, это раньше называли синдром э, менеджера, то есть менеджеры очень тяжело работают, нервничают, и это длительное время, при этом э, при хроническом стрессе, значит, такой э, бурный стресс, одномомент, но ну, не так вреден, как хронический постоянный стресс, вырабатывается постоянное количество адреналина. Адреналин – это прежде всего иммунодепрессант. Он прежде всего, вот это различные адреналины действуют угнетающие на иммунокомпетентные клетки, на ТДБ, лимфоциты, на фагоциты а и, люди и на так далее. себя в том, наверное. да. И при этом иммунокомпетентные клетки, они начинают хуже работать. Когда они хуже работают, я уже говорила, этот механизм вырабатывается меньше интерферона, и вирус опять-таки те же наши друзья в кавычках вирусы. Это прежде всего вирусы герпеса простого и вирусы Эпштейн-Бара. Вот именно Эпштейн-Бар, который вызывает вторичные нарушения иммунной системы, действительно сопровождают в 60% состояние синдрома хронической усталости. Вот. Ну, и, конечно же, тут на фоне неврологических различных назначений, гастроэнтерологических, кардиологических, ну и так далее, в зависимости от того, на что человек жалуется, человек не может жаловаться на иммунную систему. Он жалуется на ее проявление. И врачу нужно знать, что эти проявления сопряжены также с, с нарушениями иммунитета. Да ты иммунной системе да. можно в нынешних умовах? Можно. Ну, Прежде всего, тут нужно диагностировать, нужно сделать антитела G и M, титры антител на все проявления на вирус на, на всю группу вот этих вирусов герпеса простого. И когда мы видим эти титры высокого высокого значения, мы лечим мы этого человека на фоне различных другой симптоматической терапии лечим интерферонами, индукторами интерферона. На сегодняшний день очень много этих препаратов. Главное, квалификовано педикюр. Обязательно. И врачи, и терапевты, прежде всего, невропатологи. Чаще на синдром жалуются люди, которые посещают невропатолога. Померяют давление, померяют рефлексы, и, в принципе, глазное дно посмотрят, все хорошо. А нужно обязательно сделать титры. На антитіла, імуна і монограму коротше грамотної ділянки. І вже видно, що у чекав цей синдром. Значить, його можна допомогти правічі. Дуже дякую вам, Лариса Володимировна, за участь у нашій програмі. Нашим талечам хочу нагадати, що гостем програми Власний погляд була лікар, імунолог, алерголог, доктор медичних наук, професор Лариса Володимировна Куні Кузніцова. Всі найкраще залишайтесь на парламентському. Ми робимо політику зрозумілою.